канал еще новый, но уже несколько человек прокомментировало мое знание русского языка, и поэтому я решила записать видео и рассказать вам о том, как я его выучила. Впервые я с языком познакомилась в средней школе, когда мне было 15 лет, потому что в школу, в которую я ходила, это гимназия, у всех математических классов появился второй иностранный язык. Это был русский, у гуманитариев был французский. То есть у нас, по сути, не было выбора, у нас были занятия 2 раза в неделю. Но поскольку это был второй иностранный язык, никто особо серьезно как-то к нему не относился, я тоже. И я, по сути, в течение этого периода, то есть этих сколько, 4 года, я научилась читать по-русски, и то не всегда. Следующее большое столкновение мое с русским языком, и, наверное, самое главное, самое определяющее дальнейшее событие, это мой переезд в Москву в 2014 году. Я приехала на стажировку, которая должна была длиться 1,5 года, но в конечном итоге я в России осталась 8 лет. У меня изначально не было никаких причин выучить русский. Я думала, что это 1,5 года моей жизни. Я немножко могу выучить некоторые фразы просто, чтобы выжить в среде. И потом я вернусь в Сербию и найду себе стабильную работу, то есть какую-то постоянную работу. Я даже помню, как в этом периоде я разговаривала с папой по скайпу, и он мне говорил: ничего, со временем станет чуть попроще, вот выучишь язык и будешь больше понимать, как все вообще устроено, да, как там жизнь функционирует. И я думала: нет, я не хочу учить этот язык, он мне не интересен, я ничего не понимаю, у меня вообще нет желания, мотивации этим заниматься. Но потом в языковом центре, в котором я начала работать, были люди, которые не говорили по-английски. Это чаще всего были администраторы школы. И я так или иначе хотела социализироваться, поскольку у меня в Москве не было знакомых, не было друзей, никто не говорил по-сербски, я не особо старалась контактировать с сербами, которые проживали в Москве. Для меня лично это не имело смысла, потому что я переехала, чтобы пожить в другой стране, там узнать новую культуру, новый язык немножко и так далее. То есть не было смысла связываться с людьми из своей страны. Поэтому вот это желание социализироваться, то есть как-то узнать, что вообще за люди рядом со мной, оно, наверное, меня и подтолкнуло к тому, чтобы я начала немножко общаться, ну, используя те слова, тех несколько слов, наверное, лучше сказать, которые у меня были в словарном запасе на тот момент. С чего я начинала изучение русского? Русский я никогда не изучала в классическом смысле, то есть у меня, по сути, не было уроков русского. Во второй квартире, в которой я жила на метростанции Молодежная, я помню, был такой большой старый шкаф, и там полно хлама всякого было, какой-то прям бардак. И в нем я нашла книгу «Робинсон Крусо» на русском. Я очень порадовалась, это было какое-то мое первое решение, наверное, в связи с русским языком, потому что я эту книгу уже читала на сербском, я думаю, даже несколько раз, и более-менее представляла, что там происходит. И я подумала, что было бы неплохо попробовать прочитать ее на русском, используя те знания, что на самом деле происходило в книге. Книга же для детей, то есть там, по сути, язык не должен быть особо сложным. Так и оказалось, я ее таскала везде с собой, помню, в метро, на работу, с работы, постоянно пыталась читать, понимать. Я ничего не переводила, то есть я просто читала слова и пыталась по контексту вспомнить, где я нахожусь в книге и что там происходит. Наверное, это в каком-то смысле помогло, это какого-то рода погружение, и некоторые из этих слов я уже со временем начала лучше узнавать, когда их слышала или видела где-то. В то же время в той квартире я проживала с 3 русскими, то есть со мной в комнате жила девушка, и в другой комнате 2 парня, 2 брата. И они не особо сильные были в английском, то есть у них уровень был таким А1, может А2, а мы хотели общаться постоянно, и поэтому так или иначе мы переходили на русский, они пытались мне на русском что-то объяснить, рассказать. Мне стало интересно, что они там обсуждают, что они смотрят там, что за сериал или ролик. Я начала с их помощью больше погружаться вообще в язык. Через 1,5 года от моего переезда у меня уже был какой-то более-менее А2, я думаю, и это был тот момент, когда я начала думать о том, чтобы поступить на магистратуру, на психологию. Это мое желание, я думаю, всей моей жизни. И я уже начала потихоньку исследовать, в какие вузы я могу поступить, как выглядят вступительные экзамены, не понимая, наверное, на тот момент, какое количество работы мне приходится сделать для того, чтобы поступить в вуз и чтобы вообще учиться на русском на магистратуре. Я совершала очень много ошибок на русском. Очень часто эти ошибки были смешными,
иногда нелепыми. Я помню, в первом языковом центре, где я работала, у меня была группа уровня А2, и это было почти после моего приезда, то есть первых несколько месяцев. И мне пришлось им объяснять, что такое слово pride на английском. Это же гордость. Но я же не знала, как это на русском сказать. И я попробовала и так, и сяк, и в итоге я решила использовать сербское слово. А на сербском это понос. И я начала на всю группу говорить понос, понос. Люди начали ржать. Кто-то более открыто, кто-то менее открыто. Я так и поняла, что я сказала что-то не то. То есть значение на русском все-таки отличается. Также, я думаю, это в первую неделю произошло. В магазине женщина на кассе, я предполагаю, что она спросила, пакет надо, но я же не понимала на тот момент, что это значит. Я просто сказала нет-нет, потому что старалась как-то избежать любого рода коммуникации, видимо, из-за страха сказать что-то не так, или если они спросят у меня что-то не так. В итоге я осталась с кучей продуктов, которые пришлось как-то вот брать в карманы, пихать и донести до дома. Еще у меня очень много ошибок происходило из-за того, что у меня, наверное, путались сербский и русский. Я помню, что я несколько раз терялась, я не могла найти метро, потом останавливала кого-то на улице, спрашивала, как дойти до метро, люди мне объясняли, но если они использовали слово «направо», это сразу все, то есть я точно не находила метростанцию, потому что право на сербском это прямо, и я, похоже, предполагала просто, что на русском должно быть то же самое, и просто ходила не в том направлении. Весь этот период для меня был достаточно сложным. Я сейчас, наверное, только осознаю, что это все было. Это полная потерянность, очень большой страх, потому что ты один в чужой стране, и ты не знаешь их языка, они не знают твоего языка, и у тебя очень мало возможностей с ними как-то пообщаться. Конечно, я много раз все хотела бросить, вернуться в Сербию, но по природе я достаточно упрямая, и я не люблю сдаваться, неважно, что это, в чем дело, это язык или работа, или миграция, и поэтому вот сейчас могу сказать, что я себе, наверное, благодарна за то, что все-таки в итоге осталась, потому что со временем для меня в этой стране, в той стране появилось больше плюсов, чем минусов, и особенно после того, как стали появляться какие-то сильные улучшения в моем уровне языка. Самое сложное для меня в русском, наверное, это то, что в русском, так же как и в сербском, есть падежи, и они в многих моментах они совпадают, то есть окончания одни и те же, но они могут находиться в разных падежах, ну или достаточно похожие, например, но в разных падежах. Это первое. Второе, это то, что в русском используется, с некоторыми глаголами используется один падеж, а в сербском другой. Например, в русском мы звоним кому-то, а в сербском мы звоним кого-то. Я, конечно, постоянно использовала винительные вместо дательного. Дальше, то, что до сих пор меня путает очень часто, это ударение. И ударения чаще всего будут отличаться на сербском и на русском. То есть, если на русском это земля, на сербском это земля. То есть, даже если слово одно и то же, все-таки надо какие-то акробации сделать, чтобы правильно его сказать. Следующее – это некоторые звуки. В сербском языке нет мягкого знака, и мне пришлось много тренироваться, чтобы запомнить, где этот мягкий знак идет. Затем у нас нет твердого звука «и», как в русском, и у нас есть просто «и», и я до сих пор использую «и» на местах, где в русском будет «и». Я не всегда могу это проконтролировать в устной речи, потому что я достаточно быстро уже говорю, у меня высокий уровень беглости, и иногда я просто не задумываюсь, могу сказать «чисти» вместо «чистый», потому что на сербском есть такое же слово, у нас это «чистый», то есть «чистый» на сербском было бы. И вообще в целом я думаю, что когда язык похож на твой родной язык, это скорее более проблема, чем облегчение. Мне в разы было проще выучить английский и испанский, чем русский, потому что вот эта схожесть между языками, она на начальном этапе помогает, потому что тебе проще понять, как надо правильно читать, понять, мне не надо понимать, что такое падеж, я знаю, что это такое, у меня тоже есть в родном языке. Ну, какой-нибудь испанец, для него это, наверное, странно, и он не может изначально понять вообще, что за паттерн, который там происходит, и почему это все надо. Но потом ты доходишь до какого-то, B1, наверное, уровня, то есть такой intermediate, скажем,
И потом эти схожести начинают как будто больше препятствий создавать, чем облегчение в языке. Как я практиковала русский? Изначально, когда у меня был абсолютно нулевой уровень, я обращала очень много внимания на то, что происходит около меня. Я читала рекламы, рекламные объявления в метро, на улице, на билбордах и так далее. Потом часто делала список в телефоне, в Notes, просто собирала слова. Потом дома старалась переводить, найти, что это значит, что это за словосочетание. Потом, со временем, когда начала больше понимать, я начала читать разного рода паблики ВКонтакте на те темы, которые мне интересны. Также читала и до сих пор читаю сайт I Recommend. Это сайт отзывов, там есть отзывы на все подряд. И это очень интересно, потому что вы на самом деле можете прокачать словарный запас на разные темы. Там фильмы, музыка, косметика, путешествия, то есть практически все на одном месте. Конечно, я тоже смотрела фильмы и мультики, это чаще всего были советские фильмы и мультики. Я не могу сказать, что это особо сильно повлияло на мой уровень языка, потому что я их не смотрела с такой целью. Я думаю, у меня цель в этом плане была больше понять цитаты и высказывания, которые люди очень часто используют. Вот, например, муж иногда мне может сказать, муж у меня русский, он иногда мне может сказать: «Молодец, будешь как великий нехочуха». Молодец, будешь как великий нехочуха. Таким способом я узнала про мультик «Будешь как великий нехочуха». Я не знаю, как нехочуха, наверное, мультик называется. Также узнала про Простоквашино, также узнала про крокодила Гену. Пусть бегут неуклюжие пешеходы по лужам. То есть это вещи, которые не столько привязаны к языку, хотя это тоже, да, помогает, но они больше нам дают понять, что за менталитет у этих людей, какая у них история, о чем они думают, какие у них обычаи, с чем они растут, в конце концов, какие мультики они смотрят в детстве, потому что это те вещи, которые закладывают нашу личность, и они гораздо важнее, чем язык, я думаю. Конечно, музыку. Я очень много музыки слушала. Музыка — это всегда мое окно в язык, я бы сказала. Я очень люблю Земфиру. Я даже была на ее концерте. Мне одна группа учеников в 2016 году подарила 2 билета на ее концерт. «Ночные снайперы», «Пятница», «Би-2», «Аквариум» попозже тоже. Я это уже говорила в нескольких роликах. Я люблю повторять, то есть слушать одну и ту же песню, одни и те же песни, если они мне понравились, конечно, много раз, пока не запомню наизусть текст, пока не смогу петь практически, пока слушаю ту же музыку. Я не могу сказать, что у меня было стеснение общаться с людьми. Я всегда осознавала, что я иностранка. Конечно, я не могу говорить бегло с ними, это их родной язык. Поэтому изначально я старалась больше слушать. Я задавала вопросы людям, а люди часто, даже если у вас прекрасный уровень языка, все мы любим рассказывать свои истории про свою жизнь, про свою культуру. И люди очень охотно делились со мной многими ситуациями, своим опытом в разных темах. Я иногда могла их останавливать, задавать вопросы: а что это значит, а что имеется в виду под этим? Они мне объясняли слово, фразу и продолжали дальше свой рассказ. Я думаю, что вот именно такой подход мне больше всего и помог очень быстро начать понимать русскую речь. Я на тот момент, может быть, не могла много сказать, но я зато прекрасно понимала, что мне говорят, и это уже мне облегчало ситуацию, в которой мне нужно было вступать в коммуникацию с людьми, особенно с людьми, которые вообще ни слова не могли сказать по-английски. Потом, в 2016 году, с подготовкой к вступительным экзаменам, я поступила в вуз, я начала готовиться к экзаменам, которые у меня были, ходить на пары регулярно. Я думаю, что все это вместе, это погружение в язык, дало очень большой буст моему уровню русского. Для меня, наверное, самым большим стрессом это был тот факт, что мне нужно было сдавать устные экзамены на русском. То есть это экзамены на серьезные темы по психологии. Я осознавала, что я учусь в высшем учебном заведении. И, конечно, мой уровень языка должен быть очень хорошим, чтобы я могла взаимодействовать со своими профессорами, со своими однокурсниками тоже. К счастью, у меня были очень хорошие, понимающие профессоры. Многие из них даже удивлялись над моим уровнем русского, говорили, что он очень хороший. Я думаю, что они очень часто также мне прощали некоторые орфографические ошибки, которые у меня были в моих письменных работах. Но в целом я могу сказать, что мой опыт учебы в магистратуре, он
был достаточно положительным и был очень-очень полезным, особенно в плане языка. В 2020 году я еще сдала экзамен на уровень русского языка C1. Я думаю, что сейчас, на данный момент, мой уровень языка, наверное, ближе к C2. Я не могу себе представить ситуацию на русском, в которой я не могу понять, что происходит, например, в которой я не могу найти, не знаю, ответ на некоторые вопросы. Даже если возникают новые слова, если я вижу какие-то слова, с которыми раньше не сталкивалась, я все равно по контексту всегда могу понять так или иначе, о чем речь. Тем, кто начинает только-только что изучать русский или, может быть, какой-то другой иностранный язык, я бы порекомендовала фокусироваться первое время на слушание и улучшение навыков понимания. Потому что язык и понимание языка — это не только понимать слова, которые люди используют, или грамматические структуры. Это что-то гораздо большее, особенно в русском языке. Русский язык очень сильно завязан на интонации, и все эмоции, которые передаются, очень часто передаются именно через интонацию. А для этого, чтобы понять эту интонацию, нужен опыт, то есть нужно очень много слушать и понимать контекст. В конце еще хочу сказать одну вещь. Многие ученики переживают, боятся, стесняются говорить на иностранном языке. Я думаю, что не стоит себя заставлять этого делать. В языках очень важно иметь вот внутренний положительный отклик. И все, пока у вас его нет, не стоит себя туда загонять, потому что можно получить даже обратный результат. В тот момент, когда ваше желание пообщаться будет сильнее вашего страха, вы точно выйдете из зоны комфорта. Для вас это будет не так тяжело и даже в удовольствие. А с той точки до высокого уровня, до беглости уже не так далеко.